Осторожно, двери закрываются. Следующая станция – шоссе энтузиастов. The next station is Chaussée Entusiasto. Станция «Шоссе энтузиастов». Наземный переход на станцию «Шоссе энтузиастов» Московского центрального кольца. This is Chaussée Entusiasto. Change here for Moscow Central Circle. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция «Авиамоторная». The next station is Aviamotorная. Уважаемые пассажиры, будьте взаимно вежливы. Уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам. Уважаемые пассажиры, в вагоне поезда держитесь за поручни.
Станция авиамоторная. This is Avia Motornair. Выход к железнодорожной платформе «Новая». Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Площадь Ильича. The next station is Ploshchad Ilyich. Станция Площадь Ильича. Переход на станцию Римская. Выход к железнодорожной платформе «Серп и Молот». Наземный переход на станцию Москва-Товарная. Второй диаметр. This is Ploshchad Ilyich. Change here for Rimskaya, line 10, and D2. Уважаемые пассажиры, о подозрительных предметах сообщайте машинисту. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Марксистская. The next station is Marxiskaya.
Станция Марксистская. Переход на станцию Таганская кольцевой линии и станцию Таганская Таганско-Краснопресненской линии. This is Marxistskaya. Change here for lines 5 and 7. Уважаемые пассажиры, о подозрительных предметах сообщайте машинисту. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Третьяковская. The next station is Tretyakovskaya. Уважаемые пассажиры, в вагоне поезда держитесь за поручни. Уважаемые пассажиры, будьте внимательны и осторожны при выходе из вагона. This is Tretyakovskaya. Change here for lines 2 and 6. Поезд дальше не идет, просьба выйти из вагона. Уважаемые пассажиры, о подозрительных предметах сообщайте машинисту. За нахождением